115 годов исполняется Сюлита Брестской городской больницы номер один. На передадне юбилея корреспонденты новин побывали у одним из отделений у этой установы Аховы здоровья. Проктологическое отделение у Брестской городской больницы №1 один иснует уже 22 года. Яно – одинное во всей области. Коли 1300 человек у год проходят тут стационарное лечение. Приблизно стольким же пациентам специалисты оказывают допомогу амбулаторно. Уже на протягу двух десятков годов отделением проктологии кирует Сергей Мирончик. На его рахунку – множество операций разных ступеней складанности. А недавно Сергей Федорович за свои заслуги отримал медаль от Министерства охоты здоровья. Загадчык аддзялення часту ўспамінае пачатак сваёй медыцынской практыкі. Адзначае, колькасць па пациентаў з таго моманту падвоілася. У самім аддзяленні шмат што змянілася. Зроблены якасныя рамонты закуплена новая сучаснае высокатэхналагічнае абсталяванне. Полочын апарат для дэзартарызацыі, гемораідальных узлов, вакуумныя элегатары, То есть мы уже можем обслуживать и амбулаторных, и стационарных пациентов и проводить им не только традиционные, но и почти весь спектр малоинвазивных операций по поводу проктологических заболеваний. Растаўчане но Александру калідоры практалагічнага аддзялення знаёмы добра. Аднамесная палата часова стала яго другім домам. Мужчына не ў першы раз праходзіць тут стацыянарнае лячэнне. Учора яму зрабілі аперацыю.Баяцца тут няма чаго, трэба ісці і лячыцца, бо потым можа быць позна, запэўнівае пацыент. Если уже заболели и беда заставляет обратиться, значит, бояться ничего не надо. Здесь, еще раз повторюсь, довольно высокопрофессиональные врачи. В частности, хотел бы сказать заведующему очень много, потому что второй раз здесь нахожусь, и второй раз он мне значит, оказывает медицинскую помощь. Профессионализм медицинского персонала и загадчика отделения неодноразово отзначала и кировництво больницы. Отделение очень плодотворное отделение, очень слаженное, очень хороший коллектив. Вот Сергей Федорович очень хороший хирург, с золотыми руками, с хорошей, в общем-то, головой делает очень много неопераций, делает очень много сложных операций. Каких-то выраженных конфликтных ситуаций, по-моему, у нас, в общем-то, за это время и быть не могло. Очень адекватный руководитель. Во-первых пациенты, которые к нам приходят ну, с достаточно деликатными проблемами, они, естественно, ищут своего доктора, своего врача, пользуются большим авторитетом в городе, я считаю, в области. Специалисты попередживают, чем надали вы откладаете визит до проктолога, тем меньшая вероятность вылечить захворывание простыми и легкодоступными методами. И тем выше рызыка, легче под нож. Бо любую хворобу легче попередить, чем потом лечить. Бывают очень грозные вещи которые начинаются с каких-то небольших симптомов. Вот. Все-таки лучше лишний раз прийти вот. и, в общем-то, хотя бы снять вот эту вот тревогу и быть в чем-то уверенным, вот, во всяком случае, в своем диагнозе. Вот это будет благоприятно сказываться на психологическом состоянии человека. Катерина Страха, Миколай Ковалю, областные новины, Брест.